Доброе утро! О полезных свойствах имбиря много говорить не нужно. Это хорошее отхаркивающее, бактерицидное и согревающее средство. Он идеален в профилактике и лечении кашля. Но просто так есть имбирь вряд ли получится, а вот в леденцах самое то. Для приготовления имбирных леденцов нам понадобится 250 грамм натурального меда на ваш вкус, 1 чайная ложка молотого имбиря и 1 чайная ложка лимонного сока. Сперва в небольшой кастрюльке смешиваем мед и имбирь. Отправляем мед топиться на маленький огонь на 20-25 минут. Проверить смесь на готовность очень легко. Капните небольшую каплю на стол. И если она начнет застывать, значит туда можно добавлять лимонный сок. Теперь остается сформировать наши леденцы. Конечно, лучше всего использовать силиконовые формочки для льда или специальные формы для конфет. Но если у вас таких нет, не расстраивайтесь. Можно просто вылить смесь в виде небольших леденцов на фольгу, смазанную растительным маслом. Отправляем наши леденцы остывать в прохладное место примерно на 20-30 минут. Такое лекарство очень понравится детям. Суточная норма 3-4 леденчика в день. Употребляйте их после еды и не запивайте. Не заметите, как поправитесь. Тем более сделано все своими руками, без красителей и консервантов.